Навальніцу, яка пройшла напередодні, синоптики оцінюють як умеренную. Моцні пориви вітру були зафіксовані у основному Бобруйському районі. У цілому ж перша декада липня, по попередній оцінці спеціалістів «Авалгідромету», нетипічно холодна. Початок липня выдался перемедливым. Была и спека, и даже и ветры удокладняют у Аблгидромете. Что до ближайшего прогноза, то по оперативной информации на 13 липня обвешаны оранжевый уровень небезопасности. На большей части территории чекаются дожди, навальницы. У особных районах махчимый град. Прогнозуется шквалистое узмацнение ветру до 15-20 метров за секунду. Однако день будет все ровно тепло, плюс 24, плюс 26 градусов. Уже у пятницу опадков станет меньше, а у субботу прогнозуется увогуле без опадков. Однако и слупок термометра крыху опустится. У день максимальные температуры складут плюс 18, плюс 23.